Значит, мы сейчас с 1 января город вступает к раздельному сбору отходов. Значит, это касается каждого из нас, каждой квартиры, где вы живете. Значит, что мы предлагаем? Можно показать слайд? Там есть. Включите, пожалуйста. Значит, первичный этап разделения коммунальных отходов начинается в квартире. Что мы предлагаем? 2 пакета, которые можно положить, значит, сухой мусор, пластик и остальное, стекло, металл и так далее в один, и влажный мусор, то есть пищевые отходы, в другой. Эти пакеты маркируются системой цифровой маркировки. Как вы знаете, каждая пачка сигарет в соответствии с федеральным законом от 2017 года, 487, каждые туфли ваши, каждая одежда, шуба, все промаркировано. У нас существует специальный центр в Москве, ЦРПТ, Центр развития перспективных технологий, который выпускает коды, то есть метки на каждый продукт, который мы используем. Так как мусор является вашей частной собственностью, и вы передаете эту собственность оператору для сортировки, поэтому вы передаете свою собственность в соответствии с 220 статьей Гражданского кодекса на переработку. Алексей Павлович, сколько времени? Переработка, она идет. Алексей Павлович, сколько времени вам еще нужно? 2 минуты. Хорошо. Вот эту переработку мы подготовили цифровую схему специально, которой задействован Департамент ЖКХ, Департамент информационных технологий. Схема одобрена Минпромторгом, рассмотрена и Общероссийским народным фронтом. То есть надо внедрять непосредственно раздельный сбор отходов в городе, начиная с каждой квартиры. Какое стимулирование? Каждый житель, который будет участвовать в этой программе, получает скидку на свои коммунальные отходы, которые у нас отдельной строкой зафиксировано в вашей платежке. Все это реально, все это можно осуществить, и уже, как бы сказать, проект подготовлен, и готовится, мы готовы выпустить постановление правительства Москвы о стимулировании. Государственная Дума в 3-м чтении приняла в своем законе эту поправку, в которой говорится о том, что стимулировать граждан за раздельный сбор отходов. Поэтому надо приземляться более реально и жить в городе, чтобы у нас меньше было мусора, меньше было отходов, их надо сортировать, перерабатывать. Тогда у нас будет более чистый город. Давайте все-таки начнем с себя и заниматься вот этим делом каждый житель. Все, спасибо. Схему можно было показать, конечно.